Церковь, поклоняющаяся в Духе Истины, поклоняющаяся Церковь, Церковь поклонников. Быть теми людьми, которые не просто поют песни поклонения, а поклоняются Богу из своего Духа, из своего сердца. Это так важно быть такими людьми так важно научиться поклоняться, и нам нужно этому учиться. Если бы мы в первой песне по-настоящему и искренне каждое слово, каждое предложение делали бы это так, как поем, и наша жизнь, она соответствовала бы тому, что мы поем, это был бы такой уровень. Нам важно научиться поклоняться искренне. Бог ищет. Бог нуждается. Представьте, каждый из нас, он может быть ответом на нужду Бога. Написано, Бог ищет, а значит нуждается. Иногда Бог, Он говорит, что искал я человека, который бы сделал то или иное и не нашел. Мы церковь и мы люди, где Бог будет находить тех людей, которых Он ищет. Не те, которые просто будут приходить и искать у Бога того, что Он может дать или того, что Он может сделать. А стать теми людьми, которые нужны Богу. Стать теми людьми, которых Бог ищет нам нужно научиться поклоняться. Нам нужно научиться жить поклонением. Потому что только поклоняющиеся Богу люди, люди, которые открывают свой дух для Него, которые ищут Его, способны Его услышать. Бог, Он хочет иметь с нами общение. Бог, Он хочет нам доверять свои тайны. Бог, Он хочет делиться с нами своими планами. И для того, чтобы это происходило, Ему нужны люди, способные Его слышать. Мы не сможем Слышит Бог, если мы научимся Его поклоняться.